Потому что люди бывают, так, начинают шикать на звезды, шикают, вращают педали, но вроде смазываются, но при этом часть смазки остается на диске и после этого и исчезает задний тормоз. Почему? Mm -hmm. Поэтому в идеале использовать смазку вот сейчас вынесут. Да. Yeah. No, таком тюбике. Для того, чтобы смазать цепь. Yeah. Yeah. <laughs> Ставите. Ну если у вас спереди, допустим, есть звезды имеется в виду, имеется в виду, на этом, да. Если у вас спереди сингл стоит звезда, не вопрос, ставим так, чтобы была линия ровная. У нас сейчас спереди стоит вторая, это как раз хорошо, ну и сзади можно. вот, теперь у нас степ стоит ровно. И для того, чтобы ее хорошо смазать, надо взять какую-то ну это... И сначала помыть да? Но, да, я, надо. Сначала надо помыть. На цепи, с которой будем начинать. Вот у нас есть замочек. Можешь и тряпкой Не, Самый, не надо. Вот, вот у нас есть вот замочек. Туда. Либо если у вас его нет, берем просто фломастер, ставим точку и начинаем смазать. Берем носик. Но внутренний пиль смажем. Да. Я уже об этом говорил. Смазать надо внутри. Не снаружи, не сбоку там. Просто внутри. Нажимаем. И вот так смазываем. Каждый просто да. Это не да, просто шприцом шприцовые голочки. Вот мы сделали оборот. В идеале, конечно, это берется в тюбик и закапывается в каждый пи. Но оно особо смысла не имеет тоже. После этого, блин, жалко. Жалко пачка. После этого у нас там часть смазки может оказаться с, ну, с, с внешней части фаски. Берем цель. Ну да. Влад мажет так, А я вообще по-другому могу. Вращаем. Ну это в идеале, если у нас все чистое здесь. Вращаем несколько раз. И в идеале скинуть на нижнюю, здесь прогнать цепь, потом на среднюю здесь прогнать цепь и на большой, на маленький прогнать. То есть, чтобы все было смазано в меру. После этого излишки смазки. Вот так берем тряпку, с двух сторон прижимаем цепь. И вот так аккуратно вытираем. Ну тут, конечно, в идеале надо помыть. Да, вот ну, да, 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 помыть, но ну, самый правильный момент вот это вот смазка, то, что я заказал вас. Вот. Лучше один раз нормально смазывать и потом этого... Но смазывать надо в меру, опять же таки. Не вжимать туда, вдавливать прямо в пину эту смазку. Там хватает ну, не капли даже, а меньше, чем, чем капля на каждый пин. Поэтому смазывайте, излишки смазки снимайте тряпкой чистой. Вот так вот коротко мы рассказали. Как ему, часто надо как смазать? Как часто. Но это зависит от условий, в которых вы ездите. Вы поймете, когда нужно смазать цепь, тогда, когда О... она начнет звенеть. Она шуршит, да. То есть по звуку да? Элементарно. Шумит, да. Шумит. И бывает такое, что когда цепь хочет. Бывает, когда цепь сухая. Ее можно так взять просто, опустить. И она может стать... Не в плоскость, а может чуть так либо вверх, либо вниз. Это уже значит, что цепь надо очень срочно смазать. Мне Идеально. обычно говорят, то есть я никогда не знаю, мне обычно только надо смазать. Она у типа, тебя уже шумит. И я беру и машу, Да, да. Обычно цепь идет э, запакованная. Э, типа в кулечек такой запаянный. Там есть заводская смазка. Но вот эта смазка сделана для того, чтобы просто сохранялась цепь она для езды не годится. Ее в идеале надо снять, промыть и поснять, этого смазать хорошую смазку. надо укорачивать цепь. А, укорачивать цепь. Так, вот э -э у нас скинуты на самые нижние звезды. Для степь. того, чтобы узнать, длинная цепь или короткая, Это надо скинуть, скинуть на самые маленькие звезды. Ну вот, вот тут сейчас стоит идеально 12 Мы смотрим. Вот расстояние между вот этой планочкой там, я не знаю видно или нет, и цепью должно быть 2-2 либо 3 сантиметра. Если у нас цепь будет сильно короткая, у нас компонент станет вот так. Если цепь сильно длинная, у нас цепь убрется в эту планку и лапка уже будет смотреть вверх, это неправильно. Поэтому, когда ставите цепь, ставьте на маленькие звезды, замеряйте примерно. Есть, ну, обычно цепь идет длиной в 116 16. пинов, да, и обычно этого ну, как раз идеально туда. Бывает, когда там длинные перья, ее может чуть не хватить. Либо слишком короткий, то приходится укорачивать. Ну вот, вот, вот так правильно. Чуть-чуть это... Чуть -чуть да, чуть -чуть. это основа. Еще Простите, вопросы? Пожалуйста, как правильно все-таки переключать передачи? Да, на двух рулях одна шкала, вернее, на одном одна шкала, на втором другая. Вечно путаюсь, я не знаю, что делать. Я вам скажу сразу. Тут самое главное нажимать педали в меру. Вы когда включаете передачу, там, либо, либо на пониженную, либо на повышенную, надо не давить сильно в педали, а чуть ослабить давление на педаль, и смотрите можно уже, когда цепь станет на новую звезду. Когда цепь стала, можно уже спокойно себе вкручивать. Очень частая ошибка, которую допускают люди, особенно едя в горку, там, да, начинают, тут он вроде скорость набрал, вот с моста, да, как едут, стоит жесткая передача, он накрутил, накрутил, попирается в горку, блин, туго, и начинает включать на пониженную передачу с нагрузкой оно там хрясь, айс, три, то вот это все такое идет. Оно в лучшем случае оно просто включится у вас. В худшем случае у вас либо отломает зуб от звезды, либо цепь на двое просто. На задней передаче. Да. То есть заблаговременно переключается. Желательно, да. Если вы видите, что впереди ворка, лучше заранее включить на пониженную передачу. Вот. И если в час он не, не вмикнули, то, как и так уже. Если в час он не вмыкнул, это особенно бывает на гонках. Надо через силу раз нажать, чтобы у вас появился в педалях свободный ход. После этого включить передачу и уже вкручивать. Ну как через силу? Там не не, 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 ну, не, не супер сильно, чтобы там садиться. План порвать. Ну вот вы едете в горку, да, у вас стыр, жесткая передача, вы себе крутите, крутите, понимаете, что надо поставить полегче. Если уже вы упираетесь почти, ну там останавливаетесь, да, можно чуть-чуть сильнее э, дать усилия на педаль, у вас появится больше скорости, и, соответственно, больше хода свободного а сзади. Включайте передачу и едете дальше. Если вы уже упирались, не можете ехать, через силу не стоит ехать. А если не гонка, то можно просто встать и... Ну, нет, конечно, спешить некуда. И, и это будет лучше даже. Да. Есть еще одно интересное. Ну и вообще, чем, чем отличается гонщик от обычного человека? Обычно у гонщика нет вот этих индикаторов, там какая передача и так далее. Он все это чувствует ногами, когда у него стоит передача. И чем отличается э, вообще гонщик от обычного человека, он умеет даже просто глядя там на горку, либо на спуск, уже определить, кому ему нужна передача чтобы, для того, чтобы ее поставить. Поэтому, ну, допустим, мы с участвуем в гонках, то мы, мы знаем заранее, какие передачи их надо ставить. Вот. Лично у меня индикаторов нет, я их снял с монеток. Я езжу, я, я чувствую по ощущениям, когда они стоит сзади передачи. Ну, а для, для обычной езды, то да. Здесь, здесь, смотрите, еще. Я дополню один момент касательно передач. Но ну, все вы знаете, не секрет, что пары звезд передние и задние могут давать одинаковую скорость, да, если мы в разные стороны разносим. Но с точки зрения механики для лучшей эксплуатации, лучше подбирать, чтобы пара звезд, если вас эта скорость устраивает, была одинаковая. То есть при этом уменьшается износ самих звезд. И при этом, чем больше зубьев в зацеплении с цепью, получается распределение нагрузка и когда очень часто люди любят использовать большую звезду к примеру спереди да и маленький сзади то задняя звезда при этом очень страдает и цепь существенно растягивается вот у меня по моей там скажем практике эксплуатации когда я работаю именно с двумя одинаковыми звездами по скоростному режиме у меня эксплуатация цепи увеличилась почти в два раза то есть термин временный интересно а одинаковый, ну средний, обычно я беру среднюю звезду, вот среднюю звезду, да, и подбирая под нее опять же средние звезды побольше даже назад. Вы говорите, если, например, на одинаковых вот я звездах езжу, да, все равно надо переключать, потому что идет да. износ цепи. то есть время от времени. Да, да, желательно, кстати, менять, это ну, тоже конечно, хорошая да. практика, да. парочку звезд не забывать, не, не, не заклинивать на одной какой-то паре, то есть где-то плюс-минус одна даже со скоростной режим устраивает, да. <с doit> <freestyle> Чисто, уже интуитивно. Получи. Сегодня Получи. надо э -э Ребята, я вас... У нас есть чай, у нас есть кофе, остались вот печеньки, но если хотите туда, мы просто... Переходи на сторону угла, <с #300> Ну, да, то есть я, так сказать, брали. Все, спасибо, перемещаемся внутрь, греемся. Да, ну, спасибо организаторам. Stein.